На человека э, осуществлена провокация, и разберемся, и докажем, и отстоим, потому что это наш солдат, наш э, э, на, на, действительно наш защитник, который представлен к ордену за Мою фотографию скачали с интернета и поместили на агитацию, господина.

Понял. А я очень не хотела вот. вас спросить. У меня такой вопрос, как у Хорошо, Давай. Я не хотела вас спросить. Ну, вы знаете, где вам что искать? У вас уже все лежит? Там вы... уже и протоколы не писали. Не то, дай сюда, чтобы помог. Понятно.

Становимся вдоль линии. Стану первый стал, второй давай пошли садимся.

а, а я что, его надо защищать? Так Да, вот такой да, так же спецназ. Вот А потом стояли честь отдавать. Балаклавы или на Или номера должны быть! Или открытое лицо. Это не было, что я занес, что-то пронес эксперт взрывотех взрывотех отойдите отойдите, на взрывотех не думать надоеть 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 За нашу свободу, и Он тебя ждет, так они вам могут положить. Он сейчас хозяин, зайдите, и вы будете виноват. Ну есть понятой, ну что там. Зайдите вы, вы хозяин этого гаража. <coughs> Чисто. Зайдите. Да, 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 да. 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 Лёха, подсними, смотри, спасибо. всех за всех переживают. А потому что там взрывчатое вещество. Угу. А понятые, Добрый, ну это спасибо. так, это расходный материал. То есть они могут стоять там. Просто чисто по-человечески. Во второй, во второй, в третий. не повел. Я не выполнил преступный приказ. Вот вы сами логически думаете, да, вот сегодня вас сюда пригнали, понимаете, в день тысячи. Это можно было сделать понедельник, вторник как-то все оповестить, а то резко вас пригнали, вы хоть чуть-чуть думаете, понимаете, что как вас используют. Зависящие, я вас сейчас понимаю. Вы люди военные, вы принимали приказу и вы выполняете этот приказ. Но опять же прошу вас, всегда думайте, когда выполняете те или иные приказы.

И если будут преследовать по одному, нас просто раздавят, понимаете. А преследуют именно тех атошников, которые ну, действительно патриоты. Но нас собрала, скажем так, не, не радостная новость, а с другой стороны и радостная новость. Значит, приказом министра отставить Верховного Головнокомандовача, а то, кто министра обороны нашего Петра Алексеевича Порошенко, Орденом за мужество третьей степени, ну, награда нашла своего героя. Награжден приказ номер 473 от 13 августа, ну, только дошла, вчера орден дошел, награжден Закунов Денис Сергеевич.